Без этого даже не думайте ехать в Китай, версия ручная кладь. А что взять с собой в чемодане в Китай, я уже рассказала в этом видео. Обязательно берем аспирин за 24 часа, за 3 часа и во время полета пьем, профилактика тромбоза. Влажные салфетки для того и для рук, поэтому 3 пачки. А это я у кого-то подсмотрела. Антисептик для лица, чтобы не было высыпаний после самолета, и антисептик для рук. Щетки, паспорта российские и заграничные. Обязательно пауэрбанк, который с сертификацией CCC. Обязательно определенная емкость, но в общем я покупала. Таким пауэрбанком пустят. У нас, кстати, есть вилка китайская, мы ее тоже берем. Мячик в самолете разгоняет лимфу, обязательно патчи и маска для сна. И, конечно, подушки, чтобы удобно было спать. Ну и до встречи в Китае!